The Russian Foreign Ministry said Wednesday that Washington must explain to the international community the purpose of U.S.-funded biological laboratories in Ukraine. Мы помним, сколько лет и с какой результативностью кровавой они искали различные типы вооружений, химических, биологических, бактериологических и так далее по всему миру. На самом деле оккупируя и убивая людей. Zaharova said that Kiev has recently begun erasing traces of these biological programs. От сотрудников украинских биолабораторий получена документация об экстренном уничтожении 24 февраля особо опасных патогенов-возбудителей чумы, сибирской язвы, холеры и других смертельных болезней. Also on Wednesday, Kremlin spokesman Dmitry Peskov said this issue is of great importance and the whole world would like to know the purpose of these labs.